Сейчас я понимаю свою маму как никогда. Ведь я оказалась в том же положении, что и она много лет назад. Только на этот раз известно, кто отец. Ты беременна? Да, беременна. Бывает же такое. 20 лет мечтаешь увидеть отца, и вдруг бац, появляется целых 3. Мама, ты же знаешь, как сильно я тебя люблю. Годы не пощадили вас, сэр. А вот вы с возрастом становитесь лишь лучше, как могучее дерево, вино или сыр. Я справлюсь. Если бы только я была такой же смелой, как моя мама. Меня зовут Билл. А меня Донна. Мир такой огромный. И я хочу объять необъятное. Тебя подвезти? Она скучает по своему парню, по которому. Да мы едва знакомы. И ты вообще не такая. Абсолютно. Как правило. Давайте, девочки! Она ничего не боялась. И справилась, потому что была не одна. У нее была я. Только никому пока не говорите про ребенка. Я сказал только Биллу. А я Харри. А я только всем, кого знаю. «Мамма Мия 2». Пора начинать вечеринку. Бабушка, тебя не приглашали? Так в этом и кайф, детка.